Здравствуйте, друзья! Сегодня пойдет речь о самом популярном проекте каминной печи с хлебной камерой. Проект скачало уже более 7000 человек, да и построили также немало. Постоянно получая фото и видео от заказчиков с результатом готовой работы. Слова благодарности. Спасибо вам за то, что выбрали мою печь. Данная печь очень проста для самостоятельной кладки. Думаю, что любой человек построит ее, посмотрев порядовку с пояснениями каждого ряда и новое видео, где я рассказываю о всех тонкостях, указываю, как лучше отрезать кирпич, чем, каким инструментом лучше воспользоваться. Какие элементарные приспособления упростят строительство печи. Одним словом, доношу для вас в новом видео весь свой опыт печника. Печь имеет размеры: ширина 4,5 кирпича, глубина 3,5 кирпича, высота 33 ряда, 2 метра 310 миллиметров. Печь подойдет как для постоянного проживания, так и для дачи, поездки по выходным и праздникам. Подойдет и по приезду в промороженный дом, где стоит минусовая температура. Режимы топки печи вы узнаете в новом видео. Высота печи 2 метра 310 миллиметров, и по результатам общения с заказчиками показала, что не всегда получается так выполнить. Но для вас и здесь есть решение. Можно уменьшить печь до 2 метра 170 миллиметров. Новый проект печи подлежал значительной корректировке. Изменены узлы перекрытия топочной и хлебной дверок. Плиты ШБ-94 над духовкой теперь расположены немного иначе, что обеспечивает более легкий вырез отверстия под задвижку прямого хода. Обычной болгаркой с диском по камню диаметром 125 мм. Никаких станков не нужно. Доработан верхний колпак, установлены регулировочные кирпичики для равномерного прогрева. Проект порядовка теперь будет отправляться как отдельные фотографии, так и в формате PDF, что значительно облегчает пользоваться на телефоне. Ну и, конечно, новое видео, пояснение проекта, заточенное для самостоятельной кладки. Также добавлю, проект можно видоизменить, к примеру, трубу расположить на печи там, где нужно по месту для вас. Добавить как справа, так и слева, а можно и с двух сторон нагревающую сидушку, банкетку. Добавить сбоку лежанку длиной до 2 метров. Пристроить небольшую плиту с варочной поверхностью. Ну и, конечно, подключить всем любимую буржуйку, заводскую печь из металла. Кирпичная печь не быстро нагревается, а буржуечка уже через 5 минут начинает вас согревать своим теплом. Если же кирпичная печь-камин располагается в центре дома и делит с собой гостиную и кухню, то правильнее будет и духовку сделать в зону приготовления пищи. Приобрести проект можно по запросу. Пишем на электронную почту или на телефон, WhatsApp. Контакты в описании. На этом у меня все. С вами был Хиакинин Михаил, компания Море Печей. Всем пока.